Не запрещай себе мечтать. Пусть не в цветном, пусть черно-белом. Пусть ты открыт ветрам и стрелам. Сними замок, сорви печать. Не запрещай себе творить. Пусть иногда выходит криво. Твои нелепые мотивы никто не в силах повторить. So dream big, don't hold back your heart. Even if your colors fade away, let the winds of change embrace your heart and rise above the clouds today. Не обрывай свои цветы, пускай растут в приволье диком.